Всем привет из Одессы. Сегодня 23 июля 25 года, и мы с вами идем мерить наше любимое моречко. И догадайтесь 3 раз, где сегодня мы будем мерить наше море. Посмотрите, сколько народу. Парковка забитая. Вы уже должны знать, где это. Короче, не знаю, мне сегодня люди писали, что утром ездили, проверили, сказали большое спасибо, что я им сказала, что тут теплое море. Они приехали и очень довольны. Поэтому, если вы находитесь в другом конце города и вам там холодно, я уточняю, всегда говорю, где, в каком пляже тепло. Поэтому ходите там, где я говорю. Тогда не ошибетесь. Что за потоп? Какой-то тут потоп. Ладно, всем хорошего денечка.